Мгм. Вот там. Так, интересно. Да, очень красиво. Храм святого равна апостольного великого князя Владимира. Нельзя заходить? Почему? Служба, наверное, А что, если служба, что Ну, нельзя? закрыли дверь, не знаю, что было. Интересно, интересно. В общем, не попали мы сегодня сюда. Сейчас на секунду откроем. Не имеет права, как закрыть? Что? А в чем проблема? Не знаю. Пошли, не будешь же ты спорить с нами. В общем, не пускают. Видите, как бывает? Вот люди хотят зайти. Ага, есть еще один. Второй вход. Такая красотища. Честно говоря, удивлен, что в Сочи такую красотищу построил. Город курортный, но православный. Дальше? Вниз? Оба-на. Ребят, ну это лайфхак. Как попасть? Нет, вот сюда. Вот сюда. Во. Заходим тихо. Тихонечко. Славный и доброхотенный учеников,
А через сколько сам нужно?